Как увидеть 9 городов Франции и Италии за один отпуск и не сойти с ума от логистики? Забудьте о бесконечных перелетах, настоящая ля Дольче Вита. Это туры на скоростных поездах ТЖВ и Трен-Италия. 14 или 21 день полного погружения. От Парижа до Рима. Продуманные маршруты, отели 4 звезды и никакой суеты с билетами. Я, как ваш французский эксперт, рекомендую именно такой формат. Хотели бы так проехать через всю Европу? Пишите «хочу» в комментариях, и я пришлю подробности.